Ребята, это я, Саша. Мы сегодня будем выживать в моем шалаше. Ну, вот этом, который я показывал. Вот он. Выживать недолго, там просто зажигалка со мной, палки тут. Я уже покушал, так что не буду ее кушать. А вот потом как-нибудь сниму реальное выживание. Ну так, начнем. Начнем с первого того, что мы здесь сделаем чуть-чуть уборочку. Потому что тут у меня палки раскиданы, все раскидано. Моя собака любит погрызть палочки. Вот текс. Это вот все для розжига будем использовать. Вот так вот. Зажигалка у нас. Беремся в костре. Камни берем, уже не надо. Я уже знаю все, как тут делать. Камни берем. А вот это вот все надо взять. Так, бумага, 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 бумага. Вот. Возьмем вот такой кусочек. Сейчас разжгем. Так, угли вот так вот берем. Вот так вот. Вот так вот. Вот так. Я сделаю костер, чтобы комары нас не кусали. Кусают уже. Оп, вот так. Не попадать. Корень. Вот так вот. Оп. Даже галочку возьмем. Подождем. Ой, хорошая бумага. Не уцелела еще. Издеваюсь? А нет. Я не издеваюсь. О, палочку попал. Дым или огонь. Из сухой палочки там получается отверстие такое, как у трубы.
туда попал огонь, и сейчас будет дым. Дым выходит оттуда. Глаза. Так, вот так вот положим. О, уже хрустеть начал. Я пересяду. Ой, какой дым. Потух. Ну, что и ожидалось. Ничего. О, пошел дымок. Это вот так вот. Больно. Искры попадают. Очень больно. Ну вот, быстро разожгли костер. Потом мы снимем видео, как мы в поляне делаем домик. И будем там выживать. Ну, в принципе, пока это очень невероятно будет, если это, ну, если разрешат родители. Только. Так, оп, оп. Подкинем. Оп. Оп. Вот. Ой, опасненько было. Так вот пододвинуть надо. По всему костру было все. Ай, больно. Горяченький кистерчик. Он потухает. В принципе, нам не нужен огонь. Нам нужен дымок, чтобы от комаров защититься. Оп. А это мы подкинем. Оп. И ай! Горячо. Вот так вот. Так вот.
Здесь очень хорошо. Вот рядом дом. Тут коптильня. Очень классно. Сидеть тут вечерком сел, развел костерчик маленький. Ну, образно говорю. Взял там маленький кусочек крольчатинки и сидишь, жаришь. И кайф. А особенно с друзьями. Вот на этом все. С вами был я, Саша. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь.